Покажем вам немного э, этот сошник вблизи, они сеются третий день, что там есть по выработке или ее нет совсем. Поищем, наверное, зернышко, посмотрим, как закрывает борозду после сошника наш чикетракер, что получается, посмотрим, как оно зерно положило, покажем вам вблизи, как борозда закрыта. Давайте смотреть. Друзья, всем привет! С вами снова команда компании Versagro. У нас получилось вырваться, как и обещали, поснимать, как работают наши сошники на селке «Партнер», которыми мы переоборудовали. Может, кто ранее смотрел видео, процесс монтажа. Сейчас здесь сеют пшеницу. И у нас есть прекрасная возможность показать вам, как они себя ведут в работе. Так вот, тот самый «Партнер» которые мы переоборудовали нашими сошниками. Сеется третий день. Механизатор говорит, примерно посеяли гектар 60-70. Ставьте лайки, пишите комментарии. Кто еще не подписан, подписываемся. Такой сошник справится по нулю по тяжелым грунтам, средним. Отлично себя показывает по влажному, но по похоте мы еще им не работали. Ничего нигде не забивается, не горнет лишнего. Вот так вот выглядит Почва после прохода дискованкерного сошняка, как видите, по-моему, отлично. Гляньте, все ряды закрыты. Все аккуратно. Есть такие волки. Вот, до почва. Вот после. Вот. Вот чикен трекер промульчировал. Отлично. Вот. Попробуем поискать. Вот видно шел анкер. О, видим. Есть удобрение. Вот пшеничка. Положил на глубину несколько сантиметров. Вот тут удобрение. Так зернышко пшенички. Тоже удобрение. Удобрение. Кстати, не спросил, что тут по норме высева. А вот еще зернышко. Закроем рядок. Ну, как видите, зерно ложит, удобрения ложит. Все отлично. Единственное, что мне не нравится на этом поле, это поле вроде достаточно ровное. Не видно, что тут был какой-то сильно окученный подсолнух. Но каточек тут не а аверсагра. А вот это большая проблема. Вот. То есть порубал он палку так себе местами. Я не буду говорить, что тут за каток. Что получилось забиться от посевного комплекса партнер, чего не удавалось раньше. Добились того, что вот нет сильного рыхления ненужного, вот в меру сейчас вот почва после посева. Это раз. И два, то что вот самая большая боль для этого фермера была, это то, что э, зерно раньше он уложил высев из-под лапы, плюс-минус 2-3 сантиметра постоянно, то в одну, то в другую сторону, неравномерность сподов. Теперь, когда у нас есть параллелограмм, есть разрезной диск, анкер аккуратно проходит, лишнего не разрывает, э, копируется рельеф почвы и зерно всегда ложится на одну глубину может конечно где-то там может гулять плюс-минус там пол сантиметра и то это надо мне кажется нормально так поразрывать чтобы может где-то найти в основном я вот разрывал видно что на одной глубине все лежит э -э стабильность посева будут равномерные всходы ребята кому э интересно что у нас по ценам на сошники, звоните нам. Я понимаю, что многим не нравится, что мы не пишем в интернете про цены на наши сошники. Наверное, одна из причин тому, то, что цены на металл колеблются постоянно, на какие-то составляющие, которые мы не сами производим, а покупаем. Поэтому, чтобы никого не вводить в заблуждение, чтобы никому не было обидно, что вот была цена ниже, вы позвонили, вдруг она стала выше. Вот, поэтому звоните нам, мы с радостью вам назовем актуальную цену на сегодняшний день. Хоть и стараемся заранее предупреждать, если мы собираемся повысить стоимость на нашу технику. Мы предупреждаем всегда за месяц, за два. Так что звоните нам, пишите комментарии, пишите вопросы, которые вас интересуют. И по нашим селкам, и по переоборудованию вот такого комплекса. Может есть какие-то вопросы к фермеру, то мы с радостью почитали бы все эти вопросы и как-то бы поузнавали получили бы ответы и ответили вам. В чем его особенность? Сошник на параллелограмме. Благодаря вот этой пружине достигается прижимное усилие 200-250 кг. Регулируется достаточно просто. Контргайка и гайка. Все, вот степень прижатия пружины. Полностью копирует рельеф почвы. Опять же таки, повторюсь, благодаря параллелограмму разрезной диск у нас проходит он не регулируется выше, ниже, реборды тоже не регулируются. Вот его максимально рабочая глубина, как видите по краске. На данном участке поля за три дня вот больше, чем, ну сколько тут, сантиметра, три, местами 4 Он не заходил, Прорезает борозду для того, чтобы впоследствии анкер не разрывал ее, не выворачивал сильно. То есть анкер идет уже по прорезанной почве. Реборды выступают в роли как и опорного колеса, так и ограничителя глубины. Также прижимают пожневные остатки. Те материалы, которые подвергаются максимальной нагрузке к износу, произвели с максимально прочного материала, который не стирается. Анкер имеет наплавку с хардекса, как и диск. Можно будет долгие гектары работать, не одну сотню проходят рабочие органы. Ну и высевающая трубка, через которую вносятся удобрения и семена. Также поставили уплотнитель семян, который не дает им вылетать. Сзади стоит прикатывающее колесо наше, Chicken Tracker. На него не забивается комками грязь, он не переуплотняет почву, он классно мульчирует. Регулируется пружиной, одной гайкой достаточно просто. Как видите, конструкция достаточно простая, ломаться здесь нечему по сути дела. Все, что вот подвергается износу, сделали с большим запасом материал Хардекс. Всем до новых встреч. Пока-пока. С вами была команда компании Аверсагра. Следите за нами. У нас впереди еще очень много чего интересного.